Сначала взрослые моются. Борис! Чего? Веники дай. На. Угу. Компотик будешь? Боренька. Спасибо. Банька просто супер. Боренька, дай я сейчас полоснусь. 5 минут. Прошло 2 часа. Ой, хорошо намылся. Ну теперь я? Сейчас подруга моя сходит по ты. Галоши, что ли, скрипят? Ой. Че сидишь, иди? Наконец-то! Мой черед! Бля, въебался. Кто-то оставил пододеяльники?